Брио. А это часы на вокзальной станции. Уже почти 8 часов. Значит, наступило утро, и жителям города пора на работу. А вот и первый поезд. Выходит из дома пилот самолета. Он садится в поезд, чтобы поехать в аэропорт. Поезд отправляется! Поезд прибыл на станцию. Некоторые пассажиры выходят, а некоторые садятся в вагоны, чтобы ехать дальше. Поехали! Это крановщик. Его работа – управлять большим подъемным краном, который строит в городе Брио новую парковочную станцию. А машинист повел поезд метро дальше. У него своя работа. Чтобы крановщик мог строить, ему нужен камень, который привезет паровозик в своем вагоне. Загружаем. И отправляемся в путь. Работа кипит. А чем же занят наш пилот? Он делает пересадку на поезд, который идет за город. Ведь он едет в аэропорт. Пассажирам занять свои места! Поехали! Поезд прибыл в аэропорт. Теперь пилот должен подняться по трапу в самолет. Пассажирам занять свои места! Все на месте. Закрываем кабину. Отгоняем трап. Самолет к взлету готов! Взлетаем! Смотри, наш самолет летит над городом Брио. Счастливого пути!